Я бублинский Петр э, Степанович э, родился 1.02.1983 -го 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 года в селе Сокол Галицкого района Минно-Франковской области. Служил <coughs> в четвертом батальоне, 102-я бригада ТРО, рота огневой поддержки. Пошел в школу первый класс. У нас тогда запомнилось, что на центре класса висел Ленин. Во а второй класс, когда уже пришли до стене, уже вместо Ленина висел Тарас Шевченко. В 98 году я закончил 9 класс и поступил в техникум города Буштен. Там был э, энергетический техникум. Я поступил на специальность э, автоматизация э, тепловых электростанций. Запомнился один случай когда мы были на физкультуре, соревнования по раскладыванию там, и складыванию палатки. Моя группа делала это самые, самые, самые быстрые были. И потом после этого соревнования ко мне подошел парень и ну, рассказал мне, что он из представитель там, организации вместе имени Степана Бандеры. Степан Бандера это э, проводник украинских националистов. Знаю, что он был арестован польской властью, ну его отец и его брат тоже, он был в таборе Загзенхаузен, там погиб его отец и брат Василий, по-моему, и э, когда уже э, там, э, советские войска начали наступать очень плотно на запад Украины, и Гитлер вспомнил о бандере есть такой, и предложил ему сотрудничество, то есть, чтобы они вместе э, ну, будут бороться против коммунистов, и тогда он ему там позволит сделать автономную Украину. Когда я закончил техникум, я пошел работать в Ивано-Франкомск. Э, там я ну, на работе услышал, что это канун Нового года будет проходить марш в честь имени там, Степана Бандера, в честь его день рождения это у вас там по радио, и, ну, там, он завершался ночью с факелами, там, и так я узнал, что такое мероприятие проводится в Ивана Еще, когда я учился уже потом позднее в университете, к нам, ну, с нами учился парень из Никополя, в моей группе, и мы его решили сводить в бар, который назывался Бункер. Он был э, сделан в таком наци... Наци... националистическом стиле. Э, там были флаги разные, там были ну, трофейные, ну, какие-то старые образцы оружия, там каски. И, И мы его решили туда сводить. Ну, там ну, наши мало посещали, в там приходили приезжие, потому что им было интересно посмотреть на всю эту атмосферу, как она выглядит. Вот и мы зашли туда в бар, он там фотографировался э, с этим флагом, с оружием, и в каске, и мы спросили, не будет, ну, не боится, ли он когда приедет и покажет фотографию своим друзьям Ника, потому что ему что-то за это будет. Он сказал, что нет, все спокойно, все у нас нормально, это он ну, воспринимает, все понимают, что это просто. Ну, там такой, ну, бары, все шутят над этим просто. В то время э, набирали какие-то партии себе люди-националисты. Там, там, ну, была пропаганда. То есть они собирали молодых людей, которые там не подходили и, ну, им рассказывали про эти организации, делали эти марши, делали такие, ну, как бы бары разные. И там проводили много акций таких, чтобы завлечь в себе побольше народа. А потом эти партии уже были на, на Майдане. Делали, ну, там, делали эту всю революцию.